Доброго ранку всім тим, тим, хто прокинувся щойно і не бачив попереднього попередньої частини нашої передачі. Ми нагадуємо, що сьогодні наша тема нашого ефіру це театр, мистецтво, кіно і все таке інше. А ми нагадуємо, що сьогодні у нас відбудеться в Сумах моноспектакль діал і будуть діяли добро. І саме з цього приводу ми запросили нашого директора арт-кафе Гостя Кирила Бурлако, який і організовує цей моноспектакль. Доброго ранку тобі Кирила. Доброе утро! Доброго ранку. Так, доброго бадьорого ранку. Сподіваю. Сподіваємося, ти вже встигнув прокинутися і повністю налаштуватися на е, робочий настрій і допоможеш да, нашим зарядку глядачам. зробив, овсянку поїв. дуже добре. Нарядом. У нас якраз був і сніданок, і зарядка, і все таке інше. Всього плану ти знаєш? Мені здається, для деяких з наших глядачів от слово моноспектакль звучить дещо трошки дивно і незвично. Розкажи, будь ласка, більш детально, от що він собою уявляє, хто це. Моноспектакль no, – like это когда звук идет на одну колонку, ну, там, моностерео. Бюджетный вариант? Ну, говорят… Как бы мы поднимаемся с колен, да, но, но кризис дает о себе знать, поэтому приходится возить более такие бюджетные варианты, и звук пускать в одну колонку одного актера, ну, а остальных дорисовываем потом в 3D, ну, или просто можно картонные появляются какие-то персонажи. Но мы, ну, как «Кафе Гвоздь», мы не обманываем людей никогда, поэтому говорим, ну, так, моноспектакль, а остальное все мишура. На самом деле моноспектакль, это был спектакль с одним актером, так получается, что этот моноспектакль «Делал и буду делать добро» он написан Александром Сердюком, играться он тоже будет Александром Сердюком и что? И дальше как-то продвигаться он тоже будет Александром Сердюком. Ну в нашем городе я его продвигаю. Поэтому вот сам такой Симон. спектакль. Да, ну тут ну, в дуете. От, как бы, в нашому місті йому дует, Сам він не зможе, сам он только може на сотню вийти, але но, вже но холодно, вот, дощ, йому тяжело. <laughs> дощ. Да. До, до, да. І колонку там теж треба виносити. То, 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 там <laughs> так к людям вносити. Я знаю, ви знайомі особисто знайомі з ним, да, з Олександром Сердюком. Да. Як, як це взагалі виникло так, що ви познайомились і взагалі да. скооперувалися. Ну, ми нам а, нам. Театр... театр абсурда воробушек порекомендовала наша знакомая. Говорит, ну смотрите, интересные ребята. На самом деле мы посмотрели, бред какой-то. Ну так оно и есть. Ну так и мало будет. Ну конечно, задумка, это же абсурд. да. И мы пригласили их весь театр. Мы не можем пригласить, там задействовано очень много людей. Зрители, которые попадут на спектакль «Мир глазами воробушка», это сами оценят как бы масштабность. У нас зал маленький, поэтому впервые мы их пригласили вдвоем Сашу и Васю мы пригласили, они показали нам такие тоже миниатюры, свои мы посмотрели очень интересно, потом Саша был, мы его пригласили как не люблю слова эксперт, это все так относительно. Но летом мы делали творческий лагерь, дни были разделены на определенные темы. И вот тема театра Саша рассказывал там из своего опыта и показывал, кстати, вот маленькие кусочки этого спектакля. И мы решили, вот появилась возможность, чтобы он показал весь спектакль у нас в арт-кафе. И мы его пригласили, чтобы люди уже не из кусочков, какие там представления имели, а вообще посмотрели весь спектакль, Думаю, что это хорошо. А добреж все-таки. Но я сам не знаю, что там будет. Они ну, скрывают. Сегодня вечер, дизнаемось. До да. речи, когда он будет? В, а, в 19.00 мы решили, что люди придут с работы и вот так они раз и сбросят все ненужное. Я имею в виду, переодену сюда вот эти все моменты. <laughs> а, потом, может быть, даже в тапочках придут на спектакль, сядут и будут слушать истории об Александре Сердюке. Потому что, насколько я говорил Саша, насколько я знаю, это история его жизни. Это такие жизненные моменты то через что он проходил и что самое интересное практически ну вот многие моменты что я слышал я через это то же самое проходил то же самое думал а это очень интересно как бы человек с другого города с другим опытом и ты такой думаешь ой так это же про меня в этом и интерес мы на ну и если что актер близко можно чем-то кинуть или сказать иди отсюда шарлатан или как когда театр будет Но я сподеваюсь, у нас сумчаны на такие не наважится и не, все не, студия... вот что говорят мне все, все исполнители говорят, очень, очень воспитанная публика. Кого не везде все равно говорят, воспитанная. Я говорю, поэтому нет. Ну, может, кого-то подсадного, потому что... А э, Когда был концерт гражданина Топинамбура, оказалось, что от, от, я не знаю, а можно ли такие песни роковые у вас что как-то так аж... Трохи... Не, можно, да, можно. Надо, да, надо, надо, надо да, да, раструсить да. слегка тело, как они поют. Поэтому ну, ну, нужно что-то новое осваивать постоянно. А, а как вот сумчаны приняли приезд э, а, Александра, раскупили квитки? Э, ну, раскупили это громко сказано. На спектакле, моноспектакль. Тем более, на, наша средняя публика, с которой мы работаем, пока там спрос не огромный. Ну, интерес у людей есть. Самое интересное в этом моменте, что все же это люди, вот пока мы видим статистику, вопросы, которые задают в соцсетях, и люди, которые покупали билеты по предпродаже, это все-таки люди более взрослого уже возраста это средний возраст уже 25 даже плюс. В то время как стандарт наш где-то 18 плюс, там от 18 до 25, то здесь уже люди более взрослые. Ну, 15. Посмотрим, 15. да, уже Музыка. театр, я думаю, может, будут вот эти вот завсегдатые бабушки с биноклями, где-то, да, будут с моноклями, с прицелами. ну вот так вот, да, вот так смотреть на него. Может быть, придут вот эти богини театра, мы ждем. И Александр тоже, кстати, очень ожидает. А скажи, а сегодня еще можно придбать квитки? Да, конечно, при входе можно будет э, купить билет. Uh, все можно, можно в окно будет поглядывать, но у нас шторы, ну с этим проблема, а, а вот uh, в принципе билеты, да, при входе могут купить зрители без проблем Выстачить все вы. Влезают. да, да, если что, там женщины с детьми на руки как-то, ну все подвинутся, кто-то постоит, мы найдем способ решить у нас да, очень культурно, он будет говорить, извольтесь, пройдемся и чаек с мизинчиком вот так вот да, да, главное мизинчиком в глаз соседу меня потому что очень интеллигентные люди, как бы, да Скажи, а вы планируете еще продолживать вот в таком же русле, привозить и театры в суммы? Пока на данный момент, я не знаю, там моноспектакли, которые бы можно было привести, предлагали парочку, но они не подходили нам в плане по своему содержанию, либо по требованиям, которые выдвигали артисты. Ну, Я еще, не считал, что, такие, что это будет... Потребующий. Ну, оно, ну, как я всегда говорю, не да, некоторым, пожалуй, людям, которые там пишут о своих заявках, о желании выступить, я пишу, что вы извините, но 90% публики, не могу говорить 100%, люди не употребляющие наркотические вещества, и поэтому я сомневаюсь, что в трезвом уме можно оценить на глубину вашего творческого порыва. В, ну, иногда так отвечаем людям, ну а что делать? Как ну, а э, тебе не бандежит то, что вот ты приехал в театр, театр абсурд, себя называют, и ты им сразу так не сказал? Нет. Но мы, мы, они... Мы такие, я я тоже люблю абсурд. Я тоже люблю пошутить очень. Это Вот, возможно, в субботу где-то там у меня какая-то роль даже будет. Может, картонного кого-то вынести позволят, и я стану частью даже театра абсурда воробушек. Но в принципе, нет, меня не смущает. Если мы с людьми имеет место, имеет варков и гвоздь, творчество имеет место быть, которое несет за собой, я не буду говорить позитив, такие слова какие-то дурацкие, которое несет смысл. И я не разделяю 100 того контекста, который может выходить, но если за этим есть там, вызов, если я вижу за этим культурную подоплеку, то оно будет. За, за воробушком я ее вижу. Непонятно не всем, но мне нравится. Поэтому основное требование, чтобы, конечно, нравилось нам, прежде всего, те, кто приезжает. А дальше уже стараемся это показать публике, приучить к этому. Это ж долгий процесс. Мы не надеемся, что сразу кого-то привез. Все счастливы, довольны такие. Спасибо, в многих Вряд ли. Это долгий процесс. Ну, публика, она хоть и выхована и культурная, но лишь, ну, треба, треба звукать как-то. А от концертов, моноспектаклей, возможно, есть какие-то идеи, что-то такое особенное у вас в арт-кафе? У вас такие, я... Фокусы. <laughs> Фокусы, школа наперсточников, может быть, какие-то карточные шулеры. Ну, можно... Ну, вы вырежете, я надеюсь. А вот ты это все. Не Ах, жалко, жалко. Вот. Ну, пока, пока нет. Планируется в планах это создание большой культурной площадки, что мы думаем. Мы к этому идем, находим партнеров, разговариваем сейчас с польскими общественными организациями, по Украине ищем партнеров, что это возможность вообще построения культурного вот этого кластера, которого в городе, ну, нет, не потому что город плохой, я говорю это всегда, нет учебных заведений, которые, ну, занимаются вот этой нишей. Инженеры есть, айтишники есть, я сам удивляюсь, ну, откуда они есть в городе Сумы. Был на последнем лекторе, говорят, айтишники все раз руки подняли, ну, я думал поднять, у меня тоже мобильный есть там с думаю, помолчу, же меня знают. Поэтому, а вот этого кластера, кластера нет, его нужно создавать и его реально создать, поэтому планируем какие-то мастер-классы, развивающего вот лагеря, то что летом, возможно, не только летом, будем пробовать какой-то фестиваль, может попробуем сделать что-то такое нестандартное. Ну, я думаю, ви рухаєтесь в правильному напрямку і хоч хтось так сказав. Серйозно? Ніхто до цього не говорив. Це так як то ходять всі, то б'ють, то пінають. Звідки такі от натхнення береться? З когось там привозити такі бажання розвивати саме творчий клас Сумщини, творчу таку от складову А Звідки такий ентузіазм і прагнення до цього? Це ж ну я так розумію, не надто прибутково в наших масштабах. Ну. На самом деле можно все сделать очень прибыльным. Мы на самом деле не умеем это делать. Ну, учимся, пытаемся в ноль войти. Это главное пока для нас. Откуда такая идея? Но я искренне верю, что все люди, они думающие, и человек может думать о том, там, о бытие, как любят красиво говорить, там, философии, о Боге, о том, что его окружает, когда он видит что-то другое. Вот был лидерский саммит в Сумах, и сказали... Грицак сказал, что как бороться ну, там, с проблемой, он говорит, поднимайте глаза на небо, смотрите. Не то, что у вас под ногами, а смотрите на высшие какие-то идеалы, и вы будете видеть выход, а не о том, что вот хлеб дорожает, дорожает. Ну, будет, даже если он подешевле, это не решит проблему. Поэтому ну, надо смотреть на небо, надо смотреть на более высокие ценности, которые есть, и станет ну, жить, станет легче жить по-другому, ты поймешь, что ты можешь менять. Звучить справді дуже круто. Так, я, ж, я ж сам захотів щось таке розвивати у нас у місті. Одразу вибігає зі Мікрофон не знімаємо і біжимо, розвиваємо. Біжимо, розвиваємо. Кирил надихає. Дійсно, дуже круто тобі. Дякую тобі за таку круту бесіду, за те, що ти надихаєш. Сподіваюся, наших глядачів ти надихнув і спонукав все ж таки відвідувати подібні заходи. Я вважаю, це велика заслуга для міста. Те, що те, що ви робите, і сподіваємось, ви почули всю необхідну інформацію і тепер знаєте, як провести сьогоднішній вечір. Не дивлячись на те, що п'ятниця варто, все ж таки, провести його культурно. Нагадуємо для тих, хто щойно приєднався. У нас був в гостях Кирило Бурлака. Дякую тобі ще раз за те, що ти до нас враз рано ранранці приїхав в студію. Сьогодні буде вечірній моноспектакль, Всім радимо прийти. А саме актори цього спектаклю приєднаються до нас трохи пізніше. А, ну, а зараз раз. так, зараз нам час вже завершувати. Наша розмова підійшла вже до завершення, і ми пропонуємо зараз переглянути рубрику, яка сподіваємось, вам дуже подобається. Рубрика, яка називається стендап. Тож не перемикайтесь.